Это произошло в начале 2000-х годов в горах Алтая, где даже летом погода может меняться за считанные минуты, и опытные туристы всегда знают, здесь нельзя расслабляться ни на секунду. Группа из 3 человек, среди которых был мужчина по имени Артем, отправились в поход по малопосещаемому маршруту. Они были уверены в своих силах, у них было снаряжение, карта и опыт. Но в горах этого иногда оказывается недостаточно. Все началось с того, что к вечеру небо резко потемнело, поднялся сильный ветер, и буквально за полчаса началась буря, которой никто не ожидал. Дождь сменился снегом, тропа исчезла, ориентиры пропали, и стало ясно. Они сбились с маршрута, связь не работала, а температура стремительно падала. Один из участников поскользнулся на мокрых камнях и сильно повредил ногу. Идти дальше быстро уже было невозможно. Артем понимал, что если они останутся на месте, могут не пережить ночь, и тогда он принял решение искать укрытие. Оставив друзей под защитой тента, он отправился вверх по склону, надеясь найти хоть какую-то хижину или скалу, за которой можно спрятаться от ветра. Время тянулось бесконечно, холод пробирал до костей, руки теряли чувствительность, и в какой-то момент он уже начал сомневаться, что выберется обратно. Но вдруг сквозь снежную пелену он заметил темный силуэт, старая охотничья хижина, почти разрушенная, но все еще стоящая. Он с трудом добрался до нее, убедился, что внутри можно укрыться, и вернулся за своими товарищами. Дорога назад оказалась еще тяжелее, но он шел, ориентируясь по своим же следам, которые постепенно заметало снегом. Когда он наконец привел их к хижине, силы у всех были на исходе, но именно это укрытие спасло им жизнь. Они развели слабый огонь, укутались во все, что было, и переждали ночь, которая казалась бесконечной. Наутро буря стихла, и уже днем их нашли спасатели. Как позже выяснилось, поиски начались почти сразу, но из-за непогоды вертолет не мог вылететь. И если бы они не нашли ту хижину, шансов выжить у них практически не было. Спустя годы Артем говорил, что в тот момент, когда он уже почти потерял надежду, его будто что-то подтолкнуло идти дальше, сделать еще несколько шагов, и именно эти шаги стали решающими, потому что в горах, где человек остается один на один с природой, иногда выживание зависит не только от опыта, но и от того, насколько ты готов идти вперед, даже когда кажется, что сил больше нет.